Всем привет! Распаковка очередной посылки от рыболовного магазина F-магазин и для магазина F-магазин. Я открывал, там блесенки и резина. На поводки. Поводки вот такие. Три штуки в разных размерах. 10, 15 и 20. Дальше по резине Lucky John полезть вот такой. Что там был по хорошей скидке, решил взять. Дальше Касадака вот такая, такой расцветки интересной. Ну вообще у них интересно у Касадаки расцветки. Дальше Севида, не знаю правильно, это арбуз вот такой. Что там у него тоже цена до 100 рублей, что ли. Ну вот варианты. Ну, по резинкам. Дальше блесенки. Это вот Форест Реалист 18 грамм. Вот такая блесна. Причем она идет с таким крючком. Не как треник. Вот такой. Больше похож на эти, так, на пикеры. Такая блесна. Дальше Касадаки. Я так понимаю, это новинки. Вот такие вот. Бак 4 грамма. Тут его под форельку, а снизу голубая. Свифт 5-граммовая. Под натуралку. С той стороны серебристая. Матовое такое серебро. И конвекс. Тут тоже под натуралку что-то. И с обратной стороны яркое. Тоже 3 грамма. Тяжелые все. Потому что брал до этого легенькие. Плохо с ними. Мне надо потяжелее для моих условий. Вот. И SV Fishing. Как там? Да. Вот такая блесна. Вот так выглядит. Говорят, что по головлю отлично работает такая расцветка. Попробуем. Вот. И 2 коробчонки. Три кита как раз.
еще коробочка. Ну, вот самая простая, миниатюры такие. То есть несъемное отделение. Очень простая. Так. Грузики разделить. А эта коробочка порвал. Она так идет для твистеров. 185 на 100 и на 30, по-моему. Ну, такое же исполнение. Тоже ничего не сломано. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. 6 отделений. Ну, пластик довольно плотный. Закрывается вот тут и тут на 2. То есть вот такая посылочка. Всем спасибо за просмотр.